Камера, думаю, точно надо. Всем Гуччи, самый свой Гуччи день. И сейчас я вам покажу, как костер. Там костер, там пожар у них. Отстань от меня. Достаньте. Черт, ты касайся, хрен вам. Fuck you. Fuck. Фу, ну барамин наступит. Не потушим. Вот он. Видите, костер. Там костер. Я вам покажу бетонный пол. Ой, бежим. Бежим. Бежим от этих коз. Они сейчас выбегут. Мне накостыляют. Бежим. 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 Хоть. Бежим. Бежим. Быстро бежим. Очень не очень быстро бежим. Вообще не бежим. Так, вот он пол. Вот он пол. Хыя. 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 Хы. Фух, что-то бутылку не съел. Что же внутри? Цемент. Стекло. Банка. Что это за банка? Это нутелла. Не думаю. Еще музыку включили вообще. Ну. Это было короткое видео. Потому что я большое видео не буду снимать. Я так быстро просто решился стоять. Я тут купался. Но вода была другого цвета. Не воспринимайте всерьез. Ладно. Если вам понравилось это видео, ставьте Лукашенко, подписывайтесь на мой канал и соцсети. А с вами был я, Гуччи. Всем удачи, всем пока!